Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я вам хочу рассказать об уникальном предложении компании Домотехника, в котором участвует французская фирма Supra Topca Astra 2 и замечательная облицовка Marvao испанского производителя. Французская фирма Supra Topca Astra 2 имеет габарит 67 сантиметров. Она, кстати, полностью из чугуна. У топки высокий дымосборник, что дает очень хорошие технические характеристики. У топки боковое открывание, значит, открывается в бок. У топки две регулировки. Одна подача воздуха на горение, вторая это уже идет встроенная задвижка, которой можно регулировать тягу. Значит, на задней стенке очень красивый орнамент, ограничители, которые не будут давать возможности дровам вываливаться на стекло. Значит, большой вместительный сольник. И в этой топке работает система «Чистое стекло». Здесь сделано специальное отверстие для того, чтобы стекло обдувалось и не коптилось. И очень плотное прижимание дверцы, когда вы закрываете ее в бок. То есть вы можете очень четко отрегулировать ту температуру, которая вам нужна. И в этой топке очень большая длительность горения, порядка 10 часов. Облицовка выполнена в стиле кантри. Это деревянная балка, это рваный камень, кирпичики, которые идут на нижней части. И хочу подметить, что это все натуральный камень. То есть здесь используется колотый камень. Это камень испанский, Никарелло называется, он колотый. Это камень Кастильон, тоже натуральный камень. И деревянная балка. Как вы можете видеть, стиль кантри является универсальным и популярным решением для вашего дома. С более подробной информацией об уникальном предложении компании Домотехника вы можете ознакомиться на сайте kamin.ru и в описании к этому видео. С вами был Евгений Циня. Мы вас ждем в самом крупном выставочном центре Дворец Печника, а также в наших салонах компании Домотехника.